Я рада приветствовать вас, мои дорогие друзья, у меня на ресурсе, на канале Баяна Радославовна. Сегодня мы делаем расклад «Стучит в твою дверь». Сделаем мы его на два варианта. Вы сможете посмотреть, какая сигнификация вам подходит больше всего. Ну и на что покажет, на то, собственно говоря, и будем смотреть. Видимо, это будет наиболее важный для вас вопрос. Вот так сделаем вариант 1 и вариант 2. Я надеюсь, вы выбрали. Ну или что лучше, конечно же, посмотреть сигнификацию. Начнем с первого варианта. Первый вариант у нас. Как вас могут описать карты или чистое поле. Вы проходите сейчас череду каких-то небольших проверок относительно вашей чести, ваших личных убеждений. Вы человек достаточно приземленный, практичный, очень много тяжело работаете. Ну, чем и сказывается, это показывает ваша выносливость, да, ваше терпение, как вы умеете ответственно относиться и методично решать все жизненные трудности. Давайте посмотрим, что стучит в вашу дверь. Вы знаете, стучит в вашу дверь очень серьезный, такой зрелый, возможно, постарше вас, мудрый мужчина. Он, возможно, женат, либо в самом таком замечательном варианте будет очень хорошо относиться к вам в семье, если создаст таковую с вами. Но вообще эта карта показывает замечательного мужа, отца, когда человек прекрасный работник, знает свое ремесло, возможно, у него есть свой бизнес. Он такой, знаете, человек, который владеет нейролингвистическим программированием, он замечательно умеет продать там, где он работает, да, вот свои знания, умения. Такая очень творческая личность, мудрый человек, человек с опытом. И могу сказать, что вот с интуицией у него вообще все прекрасно, потому что это все-таки кубки. И вот с момента прихода этого человека в вашу жизнь, ваша жизнь как будто бы повернется в сторону удачи. Да, это новые возможности появятся, цепь каких-то счастливых случайностей. И вы почувствуете, что вы как будто бы начинаете жить в гармонии с собой, в гармонии с природой. У вас все получается. Вы становитесь более человек, который бесстрашно живет. Не то, что вы бросаетесь, сломя голову куда-то, нет, у вас появится такое вот состояние, как будто бы у вас есть плечо, которое вас всегда поддержит. Вот о чем. Будете получать много новых впечатлений, будете много двигаться, возможно, будете ездить в какие-то путешествия вместе, бывать в каких-то приключениях интересных. Вы даже свои таланты, которые вы очень много лет не могли проявить, потому что вы работали, вам некогда было. Вот сейчас придет время достать эти таланты, эти свои какие-то, ну, то, чем вы умеете, любите заниматься, хотелось бы, может быть, рисовать, писать, читать, петь, танцевать. И это у вас начнется время развития этих ваших талантов, идей. И также могу сказать, что это однозначно будет призыв постоять за себя. Вот как будто бы вот хочу быть вот такой, и будете. Ну да, за человека могу сказать, что скорее всего этот человек будет женат, но к вам будет относиться невероятно хорошо. Хотя у вас вот однозначно будет чувство, что вы воруете, да, вот как-то хитростью берете эти удовольствия в своей жизни, да, как будто бы вот такие моменты радости у вас такие маленькие, да, вот хитренько забежал, схватил, почувствовал удовольствие и убежал, да, вот как будто бы какая-то ситуация вышла из-под контроля.
Либо, возможно, вам придется принимать какие-то нестандартные решения. Возможно, какую-то придется принять новую точку зрения. То есть, я хочу сказать, мыслить нестандартно, дальновидно. Либо вы поймете, что такая ситуация, когда мужчина женат, для вас не подходит, и вы, как бы вам ни было хорошо, вы уйдете из этих отношений. Вы все, знаете, вот с ног на голову поменяете, вы совершите такие огромные перемены в своей жизни, вот преобразуете ее полностью, закроете эти двери и пойдете в новую свою и новую жизнь. Это такой цикл жизни, когда было вот так, теперь станет вот так. И вы очень радостно, кстати, не пожалеете ни одной минуты, если вы расстанетесь с этим человеком, невзирая на то, что вы очень долго будете его вспоминать, очень долго, знаете, вот ночью просыпаться и думать, боже, как же было хорошо, как он хорошо ко мне относился, да, вот такая двойственность будет. Вроде бы хорошо, что я ничего не забираю у другой женщины, да, у другой семьи, тем не менее, ваша жизнь будет наполнена радостью, вот эмоционально наполненная, какие-то новые интуитивные такие моменты, которые будут вас радовать. И да, вот этого плеча у вас уже не будет, да, твердого, благодаря которому вы двигались по жизни уверенно, но тем не менее очень осторожно, спокойно будете двигаться вперед, и иногда не зная, как правильно поступить, будете часто думать, эх, был бы ты рядом, ты бы мне подсказал, ты бы меня поддержал, да, но тем не менее, да, ситуация будет такая достаточно тяжелая для вас морально, да, вот пятерочка жезлов, она все-таки как дрязги такие какие-то небольшие, все-таки раздражение, вы будете столкновение интересов, может быть, он вам будет говорить, да нет, да все же нормально, ну, а вы будете держать, стоять за свои позиции, за себя, за то, что я хочу вот так, и вы победите в этом споре. В этих действиях это не так спор будет, как нет, вот я хочу так, как я хочу, да, и ваша жизнь перейдет однозначно на новый уровень. Тот адреналин, который был в этой паре, он немножко вам не подходил, и эти трудности вы однозначно преодолеете, причем с удовольствием, с юмором, эффектно, все у вас получится. Давайте посмотрим, что у нас на срезике, да? А на срезике у нас вот смотрите, Паш – это человек, который спокойно действует, идя по своей жизни. Возможно, появится или не появится, возможно, у вас есть верный друг, верная подруга, который будет вас всегда поддерживать вот в этой ситуации, проявляя такое великодушие. А вам это период обучения, доброте и тому же великодушию точно так же. Также карта говорит, что посвятите время тому, чтобы познать свой внутренний мир. Вот такой расклад был для первого варианта. Надеюсь, он был вам полезен. Давайте берем эту карту и посмотрим, что же у нас для второго варианта. Как вас видят карты чистополя. Ой, у вас сейчас ситуация, знаете, как будто бы драматизма. Карта драматизма, как будто бы бедность, травматизм, очень грустная. Карта не самая плохая. Карта описывает ваше время как сложное. Время сложное, там нет денег достаточно для того, чтобы быть так, как хотелось бы вам. Есть определенные трудности, есть момент утраты веры в себя. Но карта говорит о том, что вам нужно сосредоточиться, чтобы пережить этот момент. Возрождение в вашей жизни однозначно возможно. Также карта советует положиться на свою интуицию. Давайте посмотрим, что стучит в вашу дверь. В вашу дверь стучат очень серьезные перемены. Очень серьезные перемены. Посмотрите, колесница – это карта, указывающая
на некую победу. На колесницах, в принципе, ездят только победители, люди, которые умеют держать баланс, да, умеют достигать своей силой воли тех пределов, куда они стремятся. Видите, тут есть и момент, здесь это не называется дьявол, это теневая сторона. Когда человек своей силой, умением, талантом, преодолевая неприятности, да, не просто неприятности, а вот именно теневую сторону проходит с честью. Когда карты говорят, что вы умеете сами ставить себе защиту, и как вы чувствуете, когда пытаются вами управлять, вы умеете настолько поставить себя и того, кто пытается вами управлять, я не имею в виду на работе, да, директор там что-то говорит, а вот есть люди в жизни, которые пытаются управлять, да, такое применять, программируют. Вы умеете этих людей обходить, отходить от них, чтобы такого не случалось. Умеете преодолевать страхи, чтобы одержать победу, чтобы прийти к той цели, которую вы поставили. Также, конечно, вы чувствуете, что это все-таки символ материального мира. Возможно, есть определенные привязанности, которые вы не можете отпустить. Но сюда же у нас пришла и королева кубков, она тоже нам говорит о глубинности, о глубинной подоплеке вот этих всех карт, что вы сможете победить теневые стороны, которые будут к вам приходить, но исключительно тем, что вы сможете безмятежно любить, да, дарить эту любовь, быть преданной, быть любящей, быть мудрой, свою мудрость применять в этой жизни. Очень глубокие карты, очень глубокие. Это карта погружения в себя. Также она говорит о том, что у вас есть дар ясновидения, дар эмпатии, и вы его должны применять для того, чтобы пройти с честью эти испытания, которые, несомненно, вам придется пройти. Они будут пройдены с честью, тут так и говорится, но поработать вам придется. Ой, серьезная, конечно, карта. Все свои интуитивные таланты вам нужно будет достать и начать применять. Не как ученику, а уже как человеку умеющему. Королева кубков, она наивысшая карта, да, кубков. И она говорит о том, что у вас это есть, и вы этим умеете пользоваться. И просто говорит, научитесь не уходить от проблем, а смотреть им в глаза. Только тогда вы их сможете преодолеть. Ну, смотрите, раз у вас проблемы будут, причем они в очень скором времени, такие, которые нужно преодолевать, карты говорят о том, что по пажу Пентаклей положитесь на своих друзей, будет вам протянуто, и вместе со своими друзьями, вместе с людьми, которые будут находиться рядом с вами, вы сможете преодолеть эти трудности. Обязательно сможете, потому что жезлы это действие, а десяточка это уже окончание. Да? Вот вы, когда вы брали на себя слишком много, и нужно уже решать эти проблемы. Да? Ваши люди, которые рядом с вами находятся, ваши друзья, это однозначно, они искренне вам верят, искренне с вами. И в то же время я могу сказать, что полагаться на человека, которого вы почему-то считаете своим близким другом, не очень вам придется, потому что человек такой себе,
ну, замуж вас точно не возьмет. Он будет рядом, он будет вам помогать, но по поводу замужества, если вы думали, то нет. Вам в достижении цели поможет сосредоточение на этих целях, а не то, что вы будете полагаться на какого-то мужчину. Есть друзья, которые вам будут помогать, и есть отдельно мужчина, на которого вы рассчитываете. Вот на него не надо рассчитывать, а на друзей, пожалуйста. Так, что у нас на срезе? Паж жезлов. Благоприятная карта. Радостные новости, интересные события, новые возможности. То есть состоятся события, которые вам покажут, кто есть кто, и вы реально посмотрите на мир другими глазами. Но у вас все получится. Я надеюсь, что мой расклад был вам полезен. Ставьте лайки, пишите комментарии и подписывайтесь, чтобы ничего не пропустить.